В меню вы можете прочитать название Филе Миньон. Я читала неодноразово, но никогда не замовляла, потому что всегда боялась, что они принесут. На самом деле это просто мясо, mm -hmm. приготовленное определенным образом. Э, давай рассказывай, что это за мясо. Курица, фаршированная сыром Дорблю. Mm -hmm. а, и еще мы его приготовим с перечным апельсиновым соусом. Давай, еще нам для этого нужно? Сколько и на какую кількість персону рассчитано? А, ну, сейчас мы будем готовить одну, но очень внушительную порцию, то есть mm -hmm. на одну персону, а, дабы просто научить и показать, как это делается. А для этого нам понадобится как раз-таки э, филе курицы, свежее. Э, важным моментом хочется сказать сразу, как определить э, качественное филе, которое вы приобретаете или не очень. Э, оно должно быть равномерным mm -hmm. цветом, э, без каких-то э, разностей. Если вы увидите где-то светлее, где-то темнее, это говорит о том, что оно уже лежало. Заитренное? Да, mm -hmm. нужно определить еще э, свежесть, можно, по жиру, который есть в небольших количествах количествах на нашем филе uh -huh. э -э вот в данном случае вот эта вот э часть она очень белая и как раз таки это нам и говорит о том что она свежая кроме этого нам понадобится сыр Дорблю. классический сыр с благородной э -э Голубой плесенью. Угу. А еще нам понадобится болгарский перец так. и оливковое масло, угу. сливочное масло и специи. Начнем с того, что мы зафаршируем э, нашу курочку. Как правильно нарезать курятину, чтобы э, волокна были на своем месте? Уверенными, но очень чуткими надрезами мы делаем, можно сказать, такую раскладку угу. слегка. Присаливаем. Так. И даем немного перца. Э, скажи, э, есть замены к сыру, например, дурблю? Это может быть даже обычный сыр, но приготовленный именно со стринкой, mm -hmm. э, с яркостью во вкусе. И тогда он будет достойным заменителем дурблю. Вот мы подготовили курицу. Теперь мы начнем ее жарить на Давай. нашей раз, чудесной плите. Вот греем оливковое масло, здоровое, и тоже его совсем, в общем-то, немного Кришки. нам надо. Угу. И вот мы начинаем его жарить. Э, показателем того, что наше масло э, согрелось, э, есть то, что оно становится текучим. Вот, ты хочешь кварчание, да, там оно теплое, начинает постепенно согреваться и готовиться. Передвинем наше филе миньон на эту плиту, а на эту же мы поставим сковородку для соуса. Чем бы мы не яску. А пока не надо. Работать. Мы общем... тут опять включаем принцип, чем меньше трогаем, тем лучше. Ага. Мы вот как раз из перца делаем такие красивые э, ромбики. Ага. Вот. И отправляем их на сковороду сухую для того, чтобы сначала его также подпечь, а потом уже включить в процесс жарения. Тем временем мы раздобудем сок апельсина. Я буду только рад, если ты мне поможешь. Я буду твоей штатной фрешницей. У меня завжди страх пересушить курячее филе. Что треба сделать, чтобы этого не стало? Важно, опять-таки, понимать то, что происходит с продуктом на сковородке и внимательно смотреть за тем, потому что вот даже сейчас, еще ни разу не прикоснувшись к нашему блюду, мы видим, что оно прошло буквально на четверть, может быть, несколько больше, и уже приобрело легкий румяный цвет, что я для тебя и продемонстрирую, слегка приподняв краешек, вот легкий румяный цвет и готовим далее соус. Я уже выдушила за плесенчик и все щетиками. сделала очень отлично изящно и вовремя. Добавляем сахар где-то около чайной ложки сахара. Мало того. Он не пригорит? Еще и черный перец. Угу. Я знала, що в цьому ресторанному блюді є якийсь свій нюанс, якась своя нотка. Добавляємо туди наш сок. О. Ой, обожнює цей момент, коли Немножечко. вся кухня заповнюється ароматами. Немножечко объявляємо огонь, так як нам не потрібно, щоб весь сок випарився одразу. Можно еще туда добавить как вкусовую и ароматическую нотку пару веточек тимьяна. Uh -huh. Это будет вполне уместным, так как тимьян э, достаточно мягкая приправа, которая хорошо сочетается как с фруктами, так э, и с рыбой, и с курицей. Уравновесим немножечко вкус с солью. И yeah. приходит время, да, уже перевернуть мясо. Уверена? Красота. Мы уже почти приготовили соус, и этот соус мы затянем с помощью сливочного масла. Сейчас он достаточно жидкий, и нельзя сказать, что это прям соус, потому что ну соус не имеет подобной консистенции. И э, вот, когда мы добавляем сливочное масло, уже важно снять с огня, чтобы э, масло, в общем-то, не перегрелось. Угу. И от того не отслоился жир от сливок. А именно произошла вот такая вот затяжечка. Угу. Если ты видишь, что его недостаточно, можно добавить еще каплю. Угу. И тогда мы уже получим готовый и красивый соус. Знаешь, теперь я разумею, чему это бывает в ресторане, и долго чекаешь на замолние. Вы все да? Там за мы все вы. Парі, чи є якісь заготовочки, да, щоб в ресторані це робити швидше? Ну в основному в качестве заготовок використовуються просто нарезки. Ага. а от, ми мы не готовим непосредственно для блюда сок Вон у нас ага. надавлен зарані на день роботи. Дім, питання щодо форми нашого перця. Ти його порізав такими ромбіками? Да? Кожна господиня ріже якось по-своєму? От я, наприклад, порізала би соломкою. Тут секрет прост. Когда мы разрезаем курицу, мы берем как раз таки небольшой кусочек. Угу. Мы не берем полоску, так. мы не берем тонкую какую-то часть. Мы берем именно кубик. Угу. И вот как раз таки для того, чтобы оно наиболее раскрылось во вкусе, нужно в перце дать соответствующую форму. Угу. Не уважаю себя за эту э, слабку духу соломку. Только ромбик, только квадратик. Так, так мяску. Я ще бачу к да. сорядоне его ещё потребуется. Возвражение. Да. Uh -huh. Добавим немного перца. Ну, мы видим, да, у нас осталось немного э, сырой курочки. Жаркой мы будем долго добиваться uh -huh. того, что оно у нас проготовится. Поэтому мы опять-таки применим определенную поварскую хитрость. Мы добавим немного чистой воды. Uh -huh. Хитрость в том, чтобы в итоге накрыть это крышкой uh -huh. и пропарить. Выходит, мы можем э, с любым мясом так сделать, да? Долить немного воды, накрыть крышкой, и оно быстрее А Если мы готовим говядину, уместно будет добавить говяжий бульон. Uh -huh. А если мы готовим рыбу, то уместно будет добавить вино uh -huh. с водой. Ну, давай, давай уже скорейше снимать нашим мяско. Сейчас пока подготовить тарелку. Просто брать вот этот шмат мяса и класть его на тарелку. Мы же готовим ресторанные блюдо uh -huh. И поэтому мы должны соблюдать ресторанную подачу, э, некоторую эстетику. А эстетику мы должны вообще всегда соблюдать, независимо от того, какие блюда мы готовим. Единственное наше отличие от э, всех ресторанов в данном случае, это то, что мы э, сначала показываем, mm -hmm. а потом рассказываем. Так. И поэтому сразу же видно, э, что есть подушка. То есть понятно, что это какое-то количество э, нашего приготовленного перца, э, на котором в итоге будет наша курица. Так, а я пока достану некоторый декор для нашего блюда. Це буде крем-бальзамік. Ну що ж, друзі? А ми перевіримо досвідченість Дмитра, який пообіцяв, що за допомогою кришечки та води він доведе наше м'ясо до потрібної консистенції. Відкриваємо. И, о диво, оно все абсолютно равномерного кольору. Проготовилось. И оно уже готово. А, теперь, опять-таки, соблюдая угу. ресторанную подачу, так. перемещаем нашу готовую курицу на доску. Угу. И для того, чтобы гость в полной мере а, увидел то блюдо, которое мы ему презентуем а, в данном случае это гости нашего дома мы должны его разрезать вот ага. мы на нашу подушку из перца а, вот мы теперь уже создали блюду объем uh -huh. и а, продолжаем его декорировать uh -huh. Скажи, пожалуйста, про цей останешь штрих. Что это было? Это был крем-бальзамик. Кроме своей декоративной функции, он вполне у нас сыграет и вкусом. Так, мы сейчас еще выберем для декора. Вот как раз-таки в этот раз мы не будем использовать... А бальзамик можно продавать в супермаркете, правильно? Можно, но можно его также изготовить в домашних условиях совершенно легко из обычного уксуса-бальзамик. Чоловік своїми великими натруженими руками викладає ці маленькі стебельця тіяну. І виходить, дуже, дійсно мило. Юля, я поздравляю нас з тим, що у нас вийшло такое красиве оригінальне блюдо філімень. Зали, Залишилося переконатися, що його смак такий самий казковий, як і його зовнішній. Битко. Значить, можна пробувати. Із задоволенням шеф. Дякую. Рум'яний, красивий рум'яний соусом з таким апетитним. Так я відчуваю і соус, і сир, і те, як фантастично приготувалося м'ясо. Це справжній після смак свята. От ви в ресторан сходити це ж подія свято. Yeah. а ми взяли і це свято здійснили у нас на власній кухні. Діма, ти не припиняєш мене дивувати. Спасибі тобі за це. Філеміньом з апальсиновим соусом та сиром дорблю. Зробіть надрізи у філе, посоліть, поперчіть і покладіть шматочки сиру всередину. Розігрійте оливкову олію і із обох сторін обсмажте м'ясо на середньому вогні. Наріжте перець та підпечіть на сухій пательні. Вичавіть сік запальсину. У пательню з перцем додайте цукор та малиний перець. Потім влийте сік, посоліть, покладіть гілочки чебрацю і вершкове масло. Зніміть соус з вогню і перемішайте. При подачі філе розріжте навпіл і покладіть на соус. Декоруйте кремом бальзамік і гілочкою чебрацю.